Насколько красиво и живописно бывает наша природа. Просто сядь и взгляни на листик, который развивается по ветру. На мужественный дуб, который стоит сотню, а может и 2 сотни лет. Так, стоп. Я вам тут не про природу собирался рассказывать. Находимся мы сейчас на заброшенном пансионате в городе Черноморск Одесской области. Ну а для начала предыстория. 2016 год. Пока весь мир радуется выступлениям своих спортсменов на Олимпийских играх в Рио, море нещадно вымывает грунт из-под домов жителей некогда прекрасного места Радужный. Вследствие чего люди бегут с целью выжить. 2021 год. Я и мой друг, запасаясь одним айфоном 8, идем снимать последствия. На заброшенных уже как 5 лет территориях природа берет свое. Мы можем наблюдать разрушенные лавочки, железные сооружения и просто прекрасные места для фотосессий. Пройдя вглубь леса, мы обнаружили большое здание. Скорее всего, это был актовый зал, в котором люди выступали и наслаждались концертами. Сейчас же мы можем насладиться только прекрасным пением птиц. Мы не стояли на месте и пошли вглубь леса, где, как ни удивительно, мы обнаружили еще одну локацию для красивых фото. Недолго думая, мы принялись за работу. Ну а результат вы можете наблюдать на видео. Возле нашей фотолокации мы обнаружили какое-то здание. Скорее всего, это была щитовая, но интересного там не было ничего, и мы двинули дальше. Просто послушайте это пение птиц. К большому сожалению, по лесу дальше нам не удалось пройти, и мы пошли в обход по морю. По пути встретив вот такой дом, который дает нам понять, по какому принципу устроены дома в этом месте. Долго не засиживаясь на месте, мы приняли решение идти дальше, но батарея телефона сказала нам, что видео нам снимать не получится, да и время было уже позднее, поэтому мы пошли домой. Какой же итог этого видео? Глядя на эти места, понимаешь, насколько велика матушка природа и насколько мелок по сравнению с ней человек.